Что еще уточнять? Приходи, я встречу. Если имя свое забывать под вечер от размашистой нежности человечьей, это стыдно, то я виртуозно черств. Так бывает хлеб почерствее камня, но разломишь надвое и ешь руками всю утробную мякоть его. Я спаян из имен твоих во весь рост. У всех у нас есть вещи, которые мы не хотим помнить, но не можем забыть. Память моя не режет кусками время, а подает бесхитростно целиком, не упрекая в том, что я был не с теми, или же в том, что вовсе был дураком. Память моя приветлива, словно псина. Брошу, как палку прошлое принесет, а захлебнусь виной, попрошу, спаси меня. Глянет с печалью, сука, а не спасет. Все мы люди городские, здесь, но часто мы хотим уйти в лес. Ну, я во всяком случае, я думаю, что многие. Я бы лучше стояла в роще, чем гадать на кофейной гуще. Дух лесной, как орехи, лущит несмешных городских детей. Тишиной забивает горло, тишиной затыкает уши. Я бы лучше, намного лучше, но на деле я лишь честней. Так бессмысленно мне, так вяжуще, тяжело, будто я птенец, не способный встать на крыло. И приходят люди и тянут ладоней гладь, научить меня не летать. Когда разбился об пол стакан, апрель, как форточник, влился в комнату, уселся в кресло и бросил: полноте вам припираться по пустякам. Потом рассеянно закурил, пуская дым над домашним фикусом, и воздух сделался будто с привкусом травы и выброшенных перил. То ты, как истинный капитан, скричал холера и стукнул по столу, а я смеялась и была просто мне, когда разбился о пол. Что мне теперь лукавить? Что мне теперь юлить? Я заучу на память, что не могу забыть. Я заберу с собою, что не могу отдать. Горе мое прибое, счастье мое слепое, слово мое благое. Как мне тебя не взять? Стих никто не понимает. Вот. Он о том, что людям, когда они, ну вот, живут на два города, но это как у меня было, бывает, они живут на что-то, на два что-то другого. Вот. И по сути они ни там, ни там, не имеют места. Я приеду и буду, в общем-то, не у дел. Отставной генерал, одичавший вдали от дома, не умеющий сдаться в плен дочерям и женам, он и тех, и других когда-то не доглядел. Подмените все за ночь, дайте ему, солдат, поле боя, простор для маневра, подъем с рассветом. Но в Тулу все иначе, тут курят и говорят. Генерал исполняет роль своего портрета. И успешно вписалась в роль своего портрета. Вот когда я без спроса вхожу,
Сажусь баланыть, живу ни о чем. Ты же молча считаешь мне пальцами позвонки. Я растерянно комкаю рукава, ощущая себя зверьком, которого Бог прикармливает с руки. Вот тогда я смотрю на него в упор сквозь пробелы всех потолков и бесхитростно носом макаюсь в ладонь опять. Лишь бы ты никогда не запомнил точно число моих позвонков и вынужден был все время их так считать. Не молчать, не молчиться вроде, и сказать ничего не скажешь. Я беру у тебя прощение небольшое, какое есть, и несу его, как ребенка, в беспощадность многоэтажек, чтобы вырастить и однажды, а тебе по нему прочесть. Дом разобрать на доски, поставить сноски окно и дверь, впихнуть его в чемоданчик плоский, взвалить на спину и без потерь уехать в горы, тайгу, пустыню, ходить по кругу, стоять столбом. Осталось только найти причину и для начала построить дом. Спасибо.